Роберт Рождественский. Необитаемые острова. Снятся усталым спортсменам рекорды, снятся суровым поэтам слова, снятся влюбленным в огромном городе необитаемые острова. Самые тайные, самые дальние, ветру открытые с трех сторон, необнаруженные, необитаемые, принадлежащие тем, кто влюблен. Даже отличник, самый старательный, их не запомнит со школьной скамьи, ведь у влюбленных своя география, ведь у влюбленных карты свои. Пусть для неверящих это в новинку, только любовь предъявила права. Верьте, не сказка. Верьте, не выдумка, необитаемые острова. Все здесь простое, все самое первое. Ровная, медленная река, тонкие-тонкие, белые-белые, длинные-длинные облака. Ветры, которым под небом не тесно, птицы, поющие нараспев, море. Бессонное, словно сердце, горы, уверенные в себе, и здесь водопады литые, летящие, мягкая, трепетная трава, только для любящих по-настоящему эти великие острова. Двое на острове, двое на острове, двое и все. А над ними гроза, двое и небо, тысячеверстное, двое и вечность, и звезды в глаза. Это не просто, это не просто, это сложнее любого в сто крат. В городе стихшем, на перекрестках желтым огнем светофоры горят, меркнет оранжевый отблеск неона. Гаснут рекламы, гуденье прервав. Тушатся окна. Тушатся окна в необитаемых островах.